Основное значение туз червей в игральных картах при гадании с колодой в 36 карт. Червовый туз толкуется как приятное знакомство, радость, новые эмоции, сюрприз, гости. Для семьи это семейное благополучие, рекомендация о заботе и любви к близким людям. Прямое положение червового туза. В прямом положении с червовым тузом связан мужчина, который играет немаловажную роль в жизни человека, на которого гадают. Он для него авторитет. Выпавший туз червей говорит о развитой интуиции. Карта символизирует дом гадающего. Чтобы более точно растолковать, каким именно он будет, показывают карты рядом выпавшие. Туз червей связан с весной, а именно весенним утром. Эта карта характеризует человека эмоционального, принципиального. Такому человеку нужна любовь, и он готов ее дарить. Это чувство окрыляет его, но такие эмоции иногда выступают против него, создавая много мелких проблем. Два туза. Надо помочь кому-то из близких, но неспешно, чтобы не наломать дров. Три туза. Везение будет вас сопровождать во всем. Все четыре туза вместе. Невероятное везение, большая удача, головокружительный успех. Все ваши планы реализуются. Любой туз с 10 пик указывает, что получите сообщение, которое окажется ложным. Туз червей с 9 пик. Шумная вечеринка со знакомыми людьми и друзьями. Рядом с червовым королем и бубновым тузом туз черви показывает, что будет радостное сообщение. Перевернутое положение червового туза. В перевернутом положении карта означает спорную ситуацию, разногласие, которое перерастает в дискуссию. Иное значение связано с переживаниями, причиной которых стали неудовлетворительные результаты своей деятельности. Червовый туз говорит о высокомерном человеке. Рядом с валетом пик кто-то из родных может заболеть. С пиковой 10 траты, которые понесет семья, но это принесет пользу. С пиковой 7 предстоит судебное разбирательство. Туз червей в игральных картах при гадании на любовь и взаимоотношения, сочетание карт. Червовый туз указывает на привязанность, которая является искренней, искренность в чувствах. События, которые связаны с этой картой, свадьба. Фарис, дама пик, вы примете участие в подготовке к организации свадьбы. Иногда червовый туз означает просто любовное письмо. Человека карта характеризует как активно настроенного на действие в поиске пары. Находясь в паре с шестеркой трев означает романтическое свидание и приятную беседу. С семеркой трев скоро случится глобальное событие. Это может быть свадьба или беременность или родина. С червовым валетом объяснение в любви. В перевернутом положении значение карты связано с безответными чувствами, печалью, разногласиями с партнером. Последнее толкование не стоит принимать близко к сердцу, оно только скрепит любовные узы. В паре с пиковой 9 состоится торжество с танцами и выпивкой. С тузом пик вас предаст родной вам человек. С трефовой крести 8 предсказывает любовное приключение. С трефовой крести 6 поездка, которую вы так ждали, отложится на неопределенное время. Туз червей в игральных картах при гадании на карьеру, сочетание с другими картами в прямом положении. В работе вас ждет успех, продвижение по карьерной лестнице, вас будут уважать. Червовый туз трактуется как начало чего-то нового, что принесет признание и чувство удовлетворенности происходящим. В плане событий, которые произойдут, карта связана с письмом или посылкой. Фарис с валетом червей указывает на помощь со стороны. С валетом бубен скоро состоится долгожданная встреча, которая повлияет на ваше будущее. Если червовый туз выпадает после 9 трев крести и бубнового короля, ждите продвижения по карьерной лестнице. В перевернутом положении червовый туз означает препятствия, которых невозможно избежать. Характеризуя человека, карта говорит о его жестокости, беспрекословности. Для женщины эта карта говорит о преобладании в ней мужских качеств. Фарис с тузом трев предостерегает о проблемах с властями. С дамой трев результатом какого-то конкретного дела будет неудача. С девяткой червей грядут финансовые проблемы. Толкование других игральных карт при гадании. 6 пики, трев крести, червей, бубен. 7 пики, трев крести, червей, бубен. 8 пики, трев крести, червей, бубен. 9 пики, трев крести, червей. Бубен 10 пики, трев крести, червей, бубен валет пики, трев крести, червей. Бубен дама пики, трев крести, червей, бубен король пики, трев крести, червей. Бубен туз пики, трев крести, червей, бубен.